Китай разрабатывает ударные беспилотники для России. Это явный признак того, что КНР приближается к предоставлению летальной помощи России, о чем ранее предупреждали западные чиновники, информирует Bloomberg. Известно, что китайские и российские компании разрабатывают ударный беспилотник, аналогичный иранскому шахеду. Сообщают, что китайские дроны пока что не использовались в Украине. Однако известно, что в прошлом году компании договорились о сотрудничестве по выпуску иранских шахедов, а в этом году начали разработку и тестирование в рамках подготовки к отправке в Россию. Китай может производить такие беспилотники гораздо быстрее, чем те же Иран или Россия. Некоторые страны считают, что предоставление русским дронов для наступательных целей перейдет черту и приведет к летальной помощи. Война России в Украине ⁇ это жестокое нападение на мирную демократическую нацию. Эту войну поддерживают Китай, Северная Корея и Иран. Они хотят увидеть крах Соединенных Штатов, чтобы НАТО, если они добьются успеха в Украине, было более уязвимым, а мир более опасным. Наша поддержка Украины ⁇ это не благотворительность. Это в интересах нашей собственной безопасности. Столтенберг говорил, что Китай подстрекает к крупнейшему конфликту в Европе со времен Второй мировой войны. Сейчас Россия производит беспилотники и ракеты, получая поддержку за счет экспорта из КНР самых современных технологий и электроники. Президент Зеленский также высказывался на эту тему. Все партнеры знают, где вырабатываются тишахеды. Скажите мне, пожалуйста, ласка, чему мы не делаем все выставки? Чому ми даємо Росії виробляти ці шахеди і їм вбивати потім наших людей, і так само, як і ракети, кожні ракети, ви знаєте, є частини, елементи від партнерів від різних країн, In у тому числі China. Китай Including China. Треба, щоб всі включились, не давали їм виробляти дрони, не давали їм елементи, деталі щодо ракет, не давали можливість обходити. А вже ж напряму. ті чи інші компании, може, їм і не дають. Але, тим не менш, знаходять шляхи, чтобы Росія right. мілітарізовувалася ще больше.